Привет, дорогие зрители и подписчики моего канала. Хочу вас поприветствовать в новом 2022 году. Первый месяц зимы, декабрь, позади нас, но перед нами еще 2 месяца зимы. Январь и февраль. И эти 2 месяца еще заставят нас померзнуть. Хорошо тем людям, у которых есть центральный кондиционер, который может отопить всю квартиру. Но есть такие люди, у которых нету центрального кондиционера. И есть такие люди, которые просто не хотят тратить лишнее электричество для того, чтобы обогревать полностью всю квартиру. Им достаточно только нагреть то место, то помещение, в котором они находятся. И именно для таких целей у нас есть камины и обогреватели. Сегодня я бы хотел сделать маленький обзор камина, который мне подарили на Новый год. И, кстати, да, этот камин может быть также украшением вашего интерьера. Итак, поехали смотреть, что это за камин. Итак, хочу представить вашему вниманию вот такой вот белый декоративный камин от компании Goldline. И для жителей Израиля это довольно-таки известная компания. И многие знают, и многие пользуются продукцией этой компании. Эта компания делает электроприборы для домашнего использования. Делает не только вот такие вот электрические приборы, но также делает приборы для кухни, будь то чайники, будь то миксеры, будь то всевозможные блендеры. И у меня в руках сегодня вот такой вот декоративный камин белого цвета от компании Goldline. И давайте его откроем и посмотрим, что это за камин и как он выглядит в открытом состоянии. Поехали открывать. Так, открываем, открываем это в сторону. Здесь у нас печатает вот такой вот камин белый. Сейчас я его вытащу и покажу. Вот он. Давайте полностью освобожу его от пенопласта, чтобы пенопласт не мешал. Вот он, каминчик. Еще совсем немного осталось. И я его освобожу от пленочки. Все, он свободен. Камин сделан из такого матового пластика. Это не металл, это пластик. Так, открывается дверка? Нет, дверка не открывается. Это просто имитация двери. Нижняя также не открывается. Это также имитация, хоть она идет как отдельная часть, но эта имитация, она не открывается. Также к самому камину у нас идет такая вот инструкция, мануал. Вот. Также у нас здесь идет 2 вот такие вот лампочки. Видимо, это для замены.
Я почти уверен, что такие лампочки уже стоят в самом камине. А это просто для замены. Лампочки идут. Так, что дальше идет? Дальше такая бумажка с моделью данного камина. Дальше тут просто наклеечка, где можно указать модель, номер чека и когда заканчивается гарантия. И тут также гарантийный талон. Все это в сторону отложим. Теперь я предлагаю включить камин в розетку и посмотреть, как он работает. Кстати, вот это вот сзади, это идет уже металлическая основа. Вот именно, получается, это и есть нагревательный элемент. Вот это, чтобы было понятно, что он не полностью сделан из пластика, что здесь есть все-таки металлические элементы. Я его сейчас включил в розетку, но пока я не вижу, чтобы здесь горел огонь. Видимо, он просто сейчас нагревается, потому что слышится характерный звук работы нагревателя. Давайте подождем немного и посмотрим, насколько загорится здесь пламя внутри камина. Кстати, смотрите, что я обнаружил. Я думал, что эта дверка не открывается, а нет, она открывается просто на магнитах. Вот видите, она открывается, здесь можно заглянуть вовнутрь, и что мы здесь видим? А здесь мы видим поленья обожженные, и они должны гореть оранжевым цветом. Но пока что цвета еще не видно. Будем ждать, когда они все-таки загорятся, потому что я здесь не наблюдаю никакой кнопки, чтобы можно было на нее нажать. Кстати, вот находится магнитик, с помощью которой держится эта дверь. Так, давайте подождем еще немного и посмотрим, когда это все будет гореть. Ребята, смотрите, что я еще обнаружил. Я вам сказал неправду, потому что я сам изначально не знал, что все это здесь открывается. Потому что я открываю этот камин в первый раз. Смотрите, здесь тоже открывается вот эта вот часть. И здесь находятся внизу все элементы управления. Вот они открываются. И вот есть элементы управления. Здесь, получается, подсветка включается с помощью вот этого вот кружочка. Здесь температура включается. Вот 900 Вт, 900 Вт. Он также держится, это все на магнитах крепится. И смотрите, здесь вот вентилятор включения. Вот что-то 900 Вт. 900 Вт это, наверное, нагрев. А вот и включается само пламя. Включаем пламя, и вот что мы получаем в итоге. Какая красота, вы посмотрите. Кстати, что здесь? Это что-то понижение яркости или что-то типа того, не знаю. Или повышение температуры. Скорее всего, это повышение температуры. И вот это вот повышение тоже температуры. Вот, кстати, отсюда вот внизу выходит сам воздух теплый. Я уже чувствую, что воздух достаточно теплый и приятный. И можно находиться в помещении без включенного кондиционера. Только при помощи вот этого вот камина будет обогреваться ваша комната. Потому что у меня камин работает всего лишь 5 минут сейчас во включенном режиме. И достаточно уже жарко. Помещение, в котором я это все снимаю, оно довольно-таки не самых маленьких размеров. И если за 3 минуты это все начало
хорошо обогревать, то я уверен, что и вашу комнату, вашу спальню, вашу гостиную этот камин обогреет без каких-либо проблем. Поэтому очень, считаю, хорошая штука. Она очень хорошо идет как декор и просто как камин и обогреватель. Как декор, посмотрите, если же снимать какие-нибудь обзоры на фоне этого камина, я считаю, это будет круто, красиво и лампово и уютно также. Ну а как со своей главной функцией этот камин справляется просто суперски, обогреет любое помещение, и вам будет с этим камином тепло и уютно, и при этом не включая кондиционер. Еще раз скажу, напомню, что все элементы управления камином находятся вот под этой дверцей. Вот они, все эти элементы управления. Давайте откроем, посмотрим, что здесь делается. Красота, как настоящий камин, как будто настоящие поленья горят. Цену на данный камин я укажу сверху. Я уверен, если вы презентуете кому-нибудь данный камин в такую холодную пору, как зима, либо же возьмете для собственного использования, вы не пожалеете об этом, и тот человек, которому вы презентуете данный камин, он будет очень доволен вашим подарком.